Решил я на камин установить на газоход, дымоход вот такую трубу. Диаметр внутри у нее чистый 250 миллиметров. Ну и длина этой трубы 1,20 м. Тяжелая. Ну, не 100 килограмм. Ну, где-то, я думаю, 70 весит она. Вот, я ее притянул. Камин вот такой. Ну, у меня наверху это пока висит страховочная. Значит, и подмости под эту трубу уже сделаны. Вот, в потолке отверстие. Ну, оно пока в черне, потом оно будет изолироваться, окультуриваться. Вот. Но высота 3 метра до этого отверстия. И сам сейчас камин высотой 1,80 м. Вот. Я на время отключу, буду готовить сейчас сталь. Потому что на вот этом приспособлении ничего не получается, труба вертится. Ну, сейчас закреплю цепную таль и ей буду поднимать.